Недавно заказчик принес вот такую работу. Попросил неразборные шаровые сделать разборными. Суть метода заключалась в удалении родных шаровых опор, росточки под диаметр сменной шаровой опоры, посадка прессовая и фиксирующие гайки надо было еще изготовить. То есть мы шаровую опору устанавливаем сюда и фиксируем такой гаечкой. Работа была выполнена, все было сделано, все хорошо, красиво. Ну а кто досмотрел до этого момента, не переживайте, эта херня ездить не будет, мы ее выкинем просто нахер. И все. Вот так вот. Всем хорошего дня.